Да. Послушайте, что нужно сделать. Возьмите полстакана молока, разогрейте в микроволновке до градусов 60, можно 70, и добавьте минеральной воды боржома или ессентуки. Выпейте это на ночь и посмотрите, что кашель сухой вас беспокоить не будет. Такой напиток можно пить 4 раза в день, и вы достаточно быстро встанете на ноги. Ну а я вас обнимаю.